только первый этаж. Сейчас пойду еще поселю одну семью вместе там. Хорошо, хорошо. Вот смотрите. Вот здесь у нас собираются люди для выдачи питания. В первую очередь мы детям, женщинам, старикам, а потом уже мужики. Ну, кто поест, кому достанется, останется. Но это вот только начинают собираться. Вот здесь у нас... И у всех детей температура 39, у многих. Я не знаю, что мне делать. Тут все, тут детвора, люди. Здравствуйте. Ну, в этой комнатке у нас 15 человек, вот в этой, которую открыли. Ну, здесь в основном я, моя жена и... потому что здесь уже люди лежат, сидят, кто-то стоя спит, кто-то лежа. Нет, света нет. Здесь люди организовались. Да, мы попросили заколачивать окна, как-то организовывать. Тут тоже живут люди, видишь, дети, люди. Здрасте. Вот этот зал, это вот то, что было